Всем привет, и сейчас мы идем на тот заброшенный остров. Давно хотела бы туда я пойти. Я не понимаю, у меня лагает тут. Вот реально лагает. Так, давайте поплывем. Это будет... я кровать забыла. Я не буду там начинать. Чевать. Нет, только не ломай селодка. На мне Женя, вот это моя птица, которая не успевает со мной. Вот Женя, нет, не садись. Сядь, сидеть, Женя. Ты сейчас тухнешь, ну сядь, ну сидеть. Отстань от меня, птица. Боже мой. Он залагал, все, наконец. Отлагал вроде. Да, слушай, я не могу толкать. Мне сначала надо затащить туда Женю. При этом как? Пусть не тут. Я кровать возьму. Я возьму свою собачку Туман. Пошли. Фига ты, блин. Не ломать. Эпично, очень эпично. Не, я горю. Так, мне надо дом строить, потому что сейчас скоро начнется гроза полнейшая. Пум-пум-пум. Так, заходи туда, Туман.
короче, пофиг. Это моя палатка. Так, сюда смаживаем, потому что мне некоторые вещи будут мешаться. Так, главное, чтобы не сожгло все. Так, ладно. Скоро гроза начнется, так что я боюсь. Уже гроза. Не, я домой. Походи чуть-чуть. Я посижу пока что. Ой. Тума. Тума. Пошли давай. Быстро. Надо спать ложиться. Горит, все горит. Горит. Окей, ладно, тогда это... Ну что ж, понятно, что я тут немного
Стоп, а мне... Лодка, лодка нужна, лодка. Пошли, давай туда ложимся. Я не могу подняться. Я просто не могу. Я на этом, я на шифте, оказывается. Я сейчас не смогу подняться. Я не смогу, я на шифте. Я умираю. Не смогу, я на шифте, реально. Я просто... Сейчас не могу даже так, смешно, убейте меня. Я не могу.